Всем привет! Это про Крым. В Севастополе во всем Крыму стремительно падает стоимость жилья. Стоимость недвижимости за последний год упала на 10%. Накрученная российской пропагандой цены на жилье, которые в начале 2014 года стремительно росли, сейчас, столкнувшись с реальной суровой действительностью, начинают стремительно падать. Президент Парламентской Ассамблеи Совета Европы такой себе... Педро Аргамунд начал делать неоднозначное движение в сторону России. Он сказал, что неплохо было бы эту самую Россию вернуть в это самое ПАСЕ. Я напомню, что Педро был недавно снова переизбран президентом, и сейчас вот он уже заявляет, что он не то что заявляет, он не скрывает своего сотрудничества с россиянами, какой-то своей заинтересованности. Он говорит, что после консультаций с депутатами Госдумы России, с какими-то политиками, он принял такое решение. Мало кто знает, что депутат Верховной Рады Георгий Лагвинский занимает должность вице-президента в этом посе. Поэтому, Георгий, не подведи, не позволь Педро стать совсем уже Педро оккупанты продолжают прессовать граждан Украины, жителей Крыма, в частности Николая Семена, которого они обвиняют в сепаратизме, сейчас находится под большим давлением. Против него провели лингвистическую экспертизу, и эта экспертиза показала, что его статья под названием «Блокада. Необходимый первый шаг к освобождению Крыма» содержит язык ненависти, язык вражды. То есть оккупанты обвинили гражданина Украины в том, что он борется за освобождение своей страны. С такой логикой их любимая Зоя Космодемьянская тоже была повешена за дело. Украинские журналисты установили, что буровые установки Черноморнефтегаза, которые были захвачены неизвестными людьми в 2014 году, и про которые российское правительство говорило, что это захватили местные якобы там граждане Украины, на самом деле были захвачены военнослужащими, десантниками 104-го полка ВДВ Российской Федерации. Это было установлено очень просто. Эти военнослужащие оказались настолько тупыми, что выложили фотографии этого захвата, фотографии, как они находятся на этих буровых вышках, прямо себе на странице в социальных сетях ВКонтакте. глава оккупантов Крыма Аксенов решил проверять качество ввозимой через Кеченскую переправу продукции. Но это и не удивительно, после того, как количество продукции, поставляемое из Украины, уменьшилось, практически сошло на нет, жители Крыма чувствуют на себе ужасное качество российской еды. Мало того, что она очень долго едет, все сроки там проходят, все просрачивается, так еще и то, что производят в России, оно значительно хуже, чем то, что производят в Украине. Сергей Аксенов может проверять сколько угодно то, что заводят крымчанам, от этого качество, конечно, никак не улучшится. Ну, Хотя можно предположить, что Аксенов ищет боярышник там, чтобы его потегустировать, чтобы самому себе и другим крымчанам немножко поднять боевой дух. Оккупационное правительство Крыма всячески пытается заманить инвесторов к себе на территорию. Они об этом недавно заявляли, что они ищут инвесторов и так далее. На фоне этого очень хорошо выглядит уход очередного банка с территории Крыма. Теперь в Крыму находится еще меньше банков, меньше десятка. Причина этому очень простая. Любая фирма, любое предприятие, организация, которая работает на оккупированном Крыму, автоматически подвергается международным экономическим санкциям. И нет таких экономических самоубийц, которые бы могли сунуться туда. В Крыму любители Путина митингуют. На днях в Крыму прошло два митинга в Грузуфе и в Ялте. Вот тут на фотографии на плакате написано «Путин, спаси Ялту». Очень недовольны пророссийские активисты, что не сбывается в Крыму путинская сказка. По их мнению, корыстные чиновники все крадут, а добрый Путин, наверное, про это и не знает. В Крыму значительно увеличилось количество бомжей, но не осталось ни одного приюта для бездомных. Крымские власти официально подтверждают, что количество бомжей возросло многократно но они это предоставляют будто бы радостную весть, будто бы в Крыму настолько все хорошо, что со всей России туда съезжаются бомжи. В таком случае пожалейте бомжей, откройте им хотя бы парочку приютов. В Крым регулярно летают самолеты, чем нарушают Уголовный кодекс Украины. В частности, по открытым данным, только 20 января в Крыму приземлилось 24 самолета, которые принадлежат 8 авиакомпаниям. Больше всего рейсов было от авиакомпании Аэрофлот. У меня тогда возникает вопрос, а почему нет никакой реакции? То есть украинское правительство приняло постановление, которым закрыло воздушное пространство Крыма, запретило там приземляться любым самолетом, но при этом этот самый Аэрофлот, возможно эти же самые самолеты свободно прилетают в Киев, садятся и никто им ничего не делает. Ну, сделайте уже как-то, чтобы слова не расходились с делом. Заведите какие-то дела, отправьте какие-то ноты протеста. Потому что все эти компании, они же делают еще и в Европу рейсы. Надо да. что-то делать, надо как-то бороться за Крым, а не просто говорить. Единственный в Крыму украинский культурный центр, который и так работает фактически на лезвии ножа, может остаться вообще без помещения. И как оказывается, он работает на полном энтузиазме, без любого какого-либо финансирования со стороны Украины. Об этом в своем интервью заявила глава этого центра Алена Попова. Они также обращались к народным депутатам, к министрам, там парочку народных депутатов сказали, что может быть чуть-чуть своих личных денег дадут на работу этого украинского культурного центра. Это какое-то безумие просто. Россия валивает миллиарды на пропаганду в Украине, на свою пропаганду, на пропаганду в Европе и так далее, а у нас на оккупированную территорию не выделяется никаких денег. То есть наши чиновники, наши депутаты никуда, кроме своего собственного кармана, не готовы вкладывать деньги.